включат, мы с тобой танцевать пойдем. Ага. Танцевать пойдем с тобой? Так подожди, музыку-то включат. Музыку-то не включили же еще. И что? То есть тебе позвонить надо сначала, да? Ну, так звони давай, зови. Кого ты хочешь позвать? Так, скажи, приходи ко мне танцевать. Ну? Ой, ой, что там такое-то? А куда пошла-то? Ага, а ты куда пошла? А, пошла. А сейчас музыка будет играть? Не надо музыку тебе? Нет, а ты кому что говоришь-то? Ты кому там что говоришь-то? Да? А что случилось-то там такое? Тебе что-то не то сказали? Ой, а что ты... А ты на кого рассердилась-то? Ага. Кто тебя обидел-то? Кто обидел-то тебя? Ну вот ты скажи ему в трубочку-то. Ага. Скажи, кто там тебя обидел?